Имя твое птица в руке, имя твое льдинка на языке, одно единственное движение губ. Имя твое 5 букв, мячик пойманный на лету, серебряный бубенец во рту, камень кинутый в тихий пруд, всхлипнет так, как тебя зовут, в легком щелканье ночных копыт. Громкое имя твое гремит и назовет его нам в висок звонко щелкающий курок. Имя твое твое поцелуй в глаза, в нежную стужу недвижных век. Имя твое поцелуй в снег.